осенний первоначальный. Ведь в осенний первоначальный короткая, но дивная пора. Весь день стоит, как бы хрустальный, у лучезарные вечера. Где бодрый серп гулял и падал голос, теперь уж пусто все. Лишь паутины тонкий голос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, тит не слышно боли, но далеко еще до первых зимних бурь. И льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле.